Очень досадное поражение как в плане турнирном, так и в моральном. Тяжелая игра. Мы проиграли, наверное, эту игру на счетах в первую очередь. То, что была поставлена задача не дать подобрать на своем счете, не дать сделать дополнительные атаки сопернику. Мы позволили их сделать. Думаю, за это мы проиграли эту игру. Скажи, пожалуйста, на друзья, взгляд, очень тяжело, не удалось ли вот эту ситуацию в третьей четверти, когда он попытался на рывок, хороший, ну, 8-9 очков, как-то не избавлять, а потом показалось, тем сбавили, политехник достал, и вот и пошли уже такие нервные вещи. Возможно, из-за того, что у нас были игроки на трапл, на фалах, четыре фала было у Саши Шестухи, у Ярика. Возможно, тренер думал, что их нужно продержать. Невозможно, это скорее всего так. Это лидеры команды, они должны были сыграть в концовке в решающие минуты игры. Но мы потеряли их слишком рано за перебора фолов. И из-за этого, наверное, я так думаю. во-первых, несколько факторов повлияли на сегодняшнюю игру, на результат сегодняшней игры. Это правильно сказал Алексей, и, скажем, перебор по фалам. Особенно уязвимое наше место – это большие, Купец получил, к сожалению, в концовку мы вошли уже с маленькими игроками. Плюс тому есть определенные вопросы по тем ребятам, которые выходят со скамейки, для того, чтобы дать возможность отдохнуть игрокам основной пятерки. К сожалению, так оно и было. Когда начинаешь выпускать ребят со скамеечки и делаешь какие-то ротации, то сразу же результат начинает таять, возникает... Проблема по нападению и, как правило, провал в защите. Ну, в принципе получается э, ключевые моменты проиграли в концовке, когда был добит мяч через спину нашего игрока это на своем щите и так далее. И так далее, и так далее. Ну, в общем, много факторов, которые повлияли на сегодняшний. Отрицательный результат.